Ваш сотник с Майдана. Когда началось АТО, тут же начал организовывать батальон. Насколько я знаю, вы вместе с этим батальоном отправились в зону АТО. Вы человек не военный, вы режиссер. Почему вы это сделали? Вы знаете, на тот момент нельзя было, наверное, поступить иначе. Мы привыкли на Майдане еще брать ответственность на себя. Это шаг нашей совести. Да, я человек не военный, но за это время я стал человеком войны. Все, что мы делали, было бы, если бы мы ушли по домам после этого, было бы, наверное, просто бессмысленно. Потому что последнее событие на Майдане, это было испытанием нашей веры и уверенности в наше дело. Почти все, кого я знал, кто были активными участниками Майдана, ушли в АТО. Но это, это разумно логично. Вы все это время продолжали снимать. За что наша команда, команда «Храбрых сердец» вам глубоко признательна, потому что очень много из того видеоматериала, который мы показываем в рамках нашей программы, предоставлено именно вами. Есть какие-то особенные истории для вас? Вы знаете, если говорить вот о Майдане, был совершенно удивительный случай, который я увидел в Мариуполе. Когда создавали вот эту вот площадку для сектора М, для защиты Мариуполя. Естественно, все было не сразу собрано, не сразу все силы были подтянуты. И так получилось, что на один блокпост привезли Беркут. Этот Беркут стоял на Майдане. И туда же для укрепления отправили роту майдановцев. Можете себе представить ситуацию? То есть они, они понимают, они знают, что они, одни были на Майдане, другие были на Майдане но у них война и тяжелого вооружения на тот момент была опасность того, что будет взята тяжелая бронетехника, то есть танки. Тяжелого вооружения для отражения атаки не было. И спустя какой-то момент у них были очень серьезные притирки первые дни, но когда пошла тревога, то что идут танки, все спрашивали, а что делать. И майдановцы начали учить беркут, как говорить коктейли мол, это вот те самые, о которых рассказывал наш товарищ. А, и после этого они отстояли недели вместе, и они нашли общий язык. Они готовы были защищать страну вместе. Мы неоднократно показывали ваши материалы из цикла Край Земли. И сейчас хотим показать еще одну историю. Боевая машина пехоты, ЖАЛО, почему ЖАЛО? Потому что мехвод у нас жалючий такой, фамилия у него такая специфическая просто, КРУПЕВА. Месяц будет скоро, именно здесь. Я не воєнний. Я працюю в з Христинівка, Одеська залізниця. Мене воєнкомат позвав, що треба. Я в перший же день йшов. Саме головне, що це потрібно з душі йти. Як призвали мене, призвали мене, а через місяць призвали моєго братника. Я человек, когда человек отвестен, вот, и надо, значит надо. Рогина позвал. Но я понимаю, что бардак в стране, вот из -за этого я пошел в армию. А двое деток у меня, которые ждут и гордятся на как приговор. Но я уверен в этом даже не буду. И пацану уже 13 лет почти. До те 4 года, которые в садочек пойдет с первого числа. Я же говорю, что я давал обещания своей стране, своим детям, давал присягу. як ні я, як ні ми, як не такі ребята. А мені найобідніше, коли виїжджають звідти за то, чоловіки кидають свої хати, їдуть там, живуть. А я должен з дому їхати сюди. Та ні, пожалуйста, приїжджайте, доньчани, харків'яни, блін, луанчани, приїжджайте, чов, тут місця всім хватить, але ж вони не їдуть сюди зарази. Так, да, воно не тяжко тут. Душевно жалко тих людей, навіть обідно, за тих, що в Луганській і в Донецьк. Їх жалко сильно. І за те, що вони страдають від якихось непонятних аборигенів. А нам жалко, що ми довго не бачимо дітей своїх. Оце є. Інственное. Батьків, матерів. А то все, як то кажеться, Сірона. Нам, як воєнним, вроді байдуже. Это да наша страна, и никому мы ее не отдаем. Всю Украину никому мы не отдаем. Мы будем або на а або без щитов. Одно единственное. Привет всем матерям. И всем здоровья. И за родную Украину спасибо. Андрей, главное знаешь что? Бог з нами і правда з нами, братва. І будемо живі, не помремо, і родину защитим. Україна все нормально. Так що, братва, якось так. Спасибо, Кристиан, за этот видеосюжет. Так вот, я думаю, правильно будет после этой войны. По совести просто будет. Если россияне придут сюда, на границу Украины, станут на колени и извинятся, скажут, если мы братья, простите нас.